Крушение круизного судна Кадзу-1. 23 апреля 2022 года оно вышло из порта Утара и взяло курс в район поселка Шари, где находятся живописные водопады. Оно совершило трехчасовое обзорное путешествие вокруг полуострова Ширетака. Примерно в 13 часов 15 минут по местному времени капитану судна удалось подать сигнал бедствия и о том, что судно накренилось на 30 градусов. По данным Управления морской безопасности, на борту находились 26 человек, в том числе 2 детей. К предполагаемому месту нахождения судна были направлены вертолеты, патрульные самолеты и суда. Примерно через сутки было найдено 10 погибших. В районе инцидента продолжались поисково-спасательная операция. В ночь было найдено тело пропавшего ребенка, его обнаружили рыбаки, которые присоединились к спасательной операции. Таким образом, спустя почти 3 суток из 26 человек, которые были на борту в момент инцидента, были найдены всего 11 тел. Глубина в районе, где затонул корабль, местами достигает 100 метров, в связи с чем к поисковым работам подключились дайверы. В Токио 25 апреля сразу после трагедии начались расследования причин исчезновения туристического судна. Незадолго до отплытия Кадзу-1, человек, управляющий другим туристическим лодочным бизнесом в Шаре, сказал капитану, что после 12 часов море, вероятно, будет неспокойным. В свою очередь капитан проигнорировал рекомендации оставаться на берегу из-за плохой погоды. Спасатели нашли лишь несколько оранжевых плавсредств, носящих имя судна. Они были обнаружены дрейфующими в скалистой местности вдоль изрезанной береговой линии. Министерство транспорта направило на место чиновников для координации операций, призвав принять все возможные меры для определения того, что пошло не так, и предотвращения повтора ситуации. Хирооки Окума, следователь Японского совета по безопасности на транспорте, сообщил, что они собирают информацию о погоде и состоянии судна и опрашивают персонал судовладельца. По сообщениям СМИ, 23 апреля в районе затопления судна были высокие волны, и рыбацкие лодки, отправившиеся рано утром, быстро вернулись в порт из-за плохой погоды. Считается, что Кадзу-1 было единственным судном, вышедшим в море из порта этим днем. По данным Управления развития Хоккайдо, высота волн составляла около 3 метров в том месте, где находилось судно, сразу после того, как оно подало сигнал бедствия. 64-летний рыбак, работающий в порту Утара, сказал, что море в этом районе может быть коварным. По его словам, течение в северо-восточном направлении быстрое и там много рифов. Кроме того, вода бывает бурной до середины мая. По данным японского метеорологического агентства, в районе пропажи туристического судна дули ветры, двигавшиеся вокруг области низкого давления над Охотским морем. Пункт наблюдения в районе Утара зафиксировал мгновенную скорость ветра 12,96 км в час. Профессор школы морских наук и технологий университета Токаи сказала, что у катера могли возникнуть проблемы с двигателем, так как если лодка теряет способность двигаться прямо, ее корпус становится уязвимым для сильных волн и ветра. Информационное агентство Кёдоу сообщило, что это было первое туристическое судно, работающее в этом районе в этом сезоне. Оно добавило, что это же судно столкнулось с плавучим объектом в мае 2021 года, в результате чего 3 человека получили ранения. Возникли также вопросы о том, почему спасатели прибыли только через несколько часов после первого сигнала бедствия с лодки. По словам местных властей, в то время температура воды была от 2 до 3 градусов, и всего несколько минут в такой воде могут затуманить ваше сознание, что с высокой долей вероятности может привести к летальному исходу.